привет, с вами Казак ТВ, и сейчас хочу немного поговорить с вами о нашем лесе. Я сейчас нахожусь в деревне Павлов, Мыскопашского района Томской области. Для тех, кто не смотрел прошлое видео, то обязательно посмотрите. Там мы немного рассказали с моим другом о этой деревне. Что в этой деревне была школа, пилорамы, магазины с пекарнями, детский садик. Детский садик мы в прошлый раз не показали, покажу вам обязательно немного попозже. Спиртопорошковый завод у нас был, да. Это мы засняли обязательно. Так что обязательно посмотрите. И не забудьте участвовать там в конкурсе. Тот, кто угадает, что было на одном месте, получит либо 100 рублей, либо очень вкусную дорогую шоколадку. Специально для коньяка. Ну а сейчас хочу показать вам немножечко лес. Лес очень чистый, кстати. Прям очень-очень чистый. Лес, как бы, бутылок, ничего такого нету. Вот единственное, только после урагана вот кедру у нас свалили. Пойдемте даже посмотрим. Вот она тут находится. В мае как раз в урагане что тут был. Кедры, тут пилораму одного мужика унесло. Правда, он ее восстановил, все на. Вот, а единственное, то, что вот, сейчас невозможно будет установить, так что только вот кедру. Вот. Вот большая, крепкая, но ее переломила. Вот, вот еще одна. Еще одна переломила. Кедрачи очень хорошие, большие. В основном тут больше вот, как бы грязи как бы и нету. Все хорошо. Вот я решил сегодня за шишки сходить, посмотреть, насобирать. Да, может быть там дам все-таки какая-никакая, но копеечка, она все-таки будет. Вот у меня тут пакетик такой, короче, из-под муки Олеки. Сзади меня он кузов 15-литровый, может даже 20-литровый, не измерял, у бати взял. Вот. Вот. Вчера вот ко мне буквально пацаны приезжали из соседней деревни. И вот они мне рассказывали, что просто в лес заходишь, идешь по дороге, а она вот она прям под ногами у тебя валяется эта шишка. Хоть, конечно, бить сейчас ее как бы еще запрещено. А может тоже не запрещено. Я толком, сейчас, если честно, я не знаю. Но что будет, то будет. Ну, во всяком случае, шишка уже стоит мешок 700 рублей. Нет, так, что-то вот я иду, и так ни хрена я не нашел. Еще ни одной причем. Бить я ничего не собираюсь, поскольку у меня погибло так 2 родственника. Вот, и я как бы это... Высота я не очкую, конечно, но по кедрам я лазить не очень сильно люблю. Не любитель, так скажем. Так, вот маленькую шишечку я нашел. Вот такой вот. Пойдет. Мешок. Вот еще одна. Вот, уже побольше шишечка. Оп, вон еще одна. Вот еще одна. Ёп. Ладно, друзья, сейчас пособираю и продолжим. Друзья, я снова с вами. Итак, ну насобирал тут чутка шишечки. Как бы, ну это вообще это не в пизду, не в красной армии, как говорится. Вот. Почему я захотел стать вот типа блогера, не блогера, вот как бы. Почему я решил заниматься вот этим делом вообще? Во-первых, как бы, как вам объяснить? Во-первых, я просто хотел проявить себя, то есть я бы хотел посмотреть, на что я вообще как бы способен. Вот. Во-вторых, из-за того, что самое такое для меня волнующее, так это из-за того, что работы нету. Я в 17 году пришел из армии, то есть это уже у меня в июне
17-го года я пришел из армии. Это получается уже 16 месяцев я дома. И все так без работы. То там на Колымов, то там. А работы в моем городе в принципе нету. А если даже и есть, то требуется стаж работы, опыт работы требуется. Это в обязаловку. То есть у меня основное профессиональное образование. Я по профессии нефтяник вообще. Вот. На работу меня не берут из-за того, что у меня нет опыта работы. Вот. Я тут там, вот, подкручиваюсь как-то, да. У меня еще бывает бычки как бы. Ну, то есть пока я один, мне хватает этого. Мне вот. Ну а мне еще маленько уже и тридцатник скоро наступит. Осталось-то, ёпта, 9 лет мне тут. И 30 лет. А у меня даже девушки еще нет. Блин, ну шишка хорошая, реально. Ее много прям валяется. Вот. Вот и я решил вот попробовать себя в качестве видеоблогера, конечно. Я немного не по стилю как бы. Но все равно все с чего-то когда-то начинали. И вот и я тоже решил с чего-то начать. Попробовать, по крайней мере. Я по натуре человек немного как бы это, ну, стеснительный немного. Ну, я думаю, каждый из нас стеснительный человек. В какой-то степени, в какой-то мере, там, я не знаю. Вот. Всегда страх как бы преодолевается. Как бы вот я не знаю. Ебаная мошкара, блядь. С комарами нас просто атаковали уже. Вот. Что еще рассказать? Лес, да, вот лес действительно чистый. Вот я сколько иду, я еще не увидел ни одной бутылки. Вот если я в городе зайду в лес, то я утону просто в грязи, нахуй. В бутылках там, всяких разных пакетах, в коробках. А здесь вот я прям реально, вот я вот себя вот лицо веду, и как бы вот я еще ни одной бутылки не встретил. Вот реально ни одной. Вот муравей, ник. Трудяги какие. В общем, вот так как-то. Что вам еще рассказать? Цены, конечно, бешеные. Вот я вот, конечно, такого не понимаю, как бы вот сейчас правительство сделало такой закон о повышении пенсионного возраста. На кой он нахуй нужен? Вот, допустим, вот я бы вот сейчас до, там, я не знаю, до 55 вроде как я бы доработал бы, вышел бы на пенсию. Сейчас мне надо дожить нахуй как-то надо вообще. До 65, тогда только я пойду на пенсию. И то при учетом того, что у меня будет трудовой стаж не менее 40 лет. Так где мне устроиться вот на работу, на официальную хорошую работу, чтобы мне нравилась она как бы. И вообще, вот, я не понимаю вот этого. Я вот тут реально, вот я тут вообще не понимаю. Зачем вот это вот вообще сделали? Вот почему-то, когда президент Путин вот, пока не стал президентом, он ни разу не заикнулся о повышении на бензин, не повышении там всякой херни, короче, о повышении цен на все, как бы он не заикался, нахуй. И про повышение пенсионного возраста он тоже об этом не заикался. Как он только стал президентом, сразу все поднялось, нахуй. Я вот поначалу думал, что вот он, Путин, да, вот реально такой нормальный мужик такой, Россию с колен поднял. А сейчас он наоборот ее опустил ниже плинтуса. То есть он делает для зарубежа там, да, вот, все как бы делает. А для своей России, где вот он всю жизнь прожил, то есть, да, вот, где вот его родители там прожили, ну, короче, свое родословное место, короче, просто загнул, нахуй.
Так не делается. Я, конечно, не политик, и от этого далеко. Но я уверен, что многие бы согласились бы со мной, что это полный бред, нахуй. Повышать там возраст пенсионный, там, не пенсионный. Это полный бред. Вот, но не будем о плохом. Ему все-таки осталось, конечно, не совсем много. Но все же. И вот интересно, вот, кто будет после Путина? Вот меня больше всего вот это вот волнует, как бы, кто будет после Путина президентом. Насчет Жириновского я не уверен, конечно, но если будет Жириновский, нам всем хана будет. Мы просто... Короче, война будет, по-любому. Я больше чем уверен насчет этого. Блин, ну по лесу прям реально классно гулять, ходить. Я вот, если честно, вот последний раз вот по лесу гулял, вот все тут по своему. Наверное, в прошлом году где-то. Вот сейчас мы уже на трассу выходим. Там дальше тайга, но в тайгу я не пойду. У меня потому что ружья нету. Всякое может быть, может медведь выйти. Вот. Ага. Сейчас бы с Карифаном конечно, сходить. Но он сейчас не может, он сейчас занят. Так, сегодня я уеду в город. У меня там дела будут. Вон там остановка. Вон там автобусная. Так. Что еще? Ну, в городе что-нибудь, может быть, поснимаю что-нибудь в городе, но это не факт. То есть, это не факт. Во вторник я буду с утра до обеда работать, а вечером я приеду обратно сюда в деревню и буду заниматься, то есть, вот этим вот, то что, ну, собирать шишку там, еще что-нибудь. То есть, сейчас еще немного ее, то есть, не будет. А деньги, то есть, надо. То есть я еще на ютубе не раскрутился, у меня только всего один подписчик, и то это подписчик мой Карифан. Мой самый лучший друг, то есть подписался на меня. И все, в принципе, там больше у меня подписчиков нету. Я, то есть, еще не зарабатываю на ютубе, я не зарабатываю в инстаграме. Я работаю только вот нелегально грузчиком-экспедитором за 5000 в месяц. Да, это так. Вот поэтому я сейчас буду крутиться, вертеться как-то вот на шишке, на ягоде. Завтра еще узнаю, сколько по какой цене принимают шиповник. Вот. Если за хорошую цену принимают там, допустим, килограмм 150 рублей шиповника, я буду шиповник собирать. Как бы все равно скоро уже зима. Уже сегодня уже 27, по-моему, 27, если я не ошибаюсь, августа. Скоро некоторые пойдут в школу, а я никуда не пойду. Я буду работать, ну, то есть искать работу, по крайней мере. Сдать на права, так вот отучиться на категорию С хотя бы вот. Как мне говорили от Карифана, вот подруги говорят, типа, нафиг тебе С, сдавай на Б, там, такой, хуё-моё, будешь, типа, в такси работать, типа, кататься будем. Я на что я отвечаю? Друзья мои, блядь, во-первых, чтобы работать в такси, нахуй, у меня зять там работает, скажем так, грубо скажем, нахуй. Короче, муж моей сестры, нахуй, работает в такси.
Он мне сказал, что чтобы работать в такси, нужен стаж от 3 лет. Это чтобы на базовской машине работать. А так, чтобы не на базовской, да, вот, стаж вождения от 2 лет нужен. А у меня даже еще пока прав нету. Потом, нафиг тебе С, сдавай на Б. Вот второй вопрос такой сейчас давайте разберем. Нахрена мне Б, вот по сути? Баб катать. Да баб катать я и успею всегда. Мне работать надо, нахуй. Мне надо как-то деньги зарабатывать. С это грузовую я возьму. Пофиг, да, я даже в кредит залезу. Возьму грузовую и начну как бы работать. То есть я работаю на Межениновской птицефабрике в Томске. В Томской организации. Я нелегально там работаю. То есть я всех водил там уже, то есть знаю. Я со всеми хорошо общаюсь. И они сказали, что типа сдавай на ценах, мы тебя пропихаем, ну запихнем, то есть это к себе. Зарплата там уводил хорошая, как бы, вот. Вот и я сейчас буду копить 50 тысяч рублей, грубо так скажем, чтобы мне еще на медосмотр на все хватило. И буду сдавать на профессионала. А потом, если надо будет, то я и на Б сдам. Всегда успеется и баб покатать, нахуй, и с друзьями полетать, нахуй. Полетать можно и на грузовой машине, также с бабами, нахуй, и с пацанами. На все можно погонять, даже на этом, даже на гироскутере, нахуй, втроем можно будет покататься. Кстати, надо будет испытание такое сделать, нахуй. Втроем на гироскутере на одном, нахуй, прокатиться. Я тут в магазин заходил, они, в принципе, недорогие, 8,5, 8 800, вот так вот стоят. Как бы я не сказал, что там уж чересчур они дорогие. Может быть, они, конечно, и ни о чемные, но все равно надо будет купить. Как бы у меня деньги никогда не задерживаются. Чё на них, чё их, блядь, держать себя в руках? Хоть сколько держи, они не прибавятся, нахуй. А так хуяк-хуякс и заебись. Ой. Не, нормально, нет. Так что вот так вот. Как-то. Вот, а когда я видео запостю в этом, на ютубе, я еще пока не знаю. У меня сейчас компьютер в ремонте. У меня мать сгорела, нахуй. Вот. Мне его починят в ближайшее время. Я скачаю Sony Vegas. Подредактирую немного видосики. Там музыку где вставлю, где еще что. И тогда я уже это залью, то есть видео. Ух ты. Ой, ебать, это ведро ебаное. Так что вот так. Ладно всем, друзья. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, дизлайки, кому не понравилось. Пишите в комментариях. Желательно грубо не писать. Желательно. Ну, в принципе, что хотите, то и пишите. Вот. В общем, пока. До скорых встреч.